У нас есть время еще показать клинические случаи про сфероджоп? Ага, мы наверное, хотели журналистам. Ага, ну тогда мы не будем вообще показывать. Просто мы не будем там под, под наркозом живой, под анестезией человек лежит. Тогда может две минуты или, там, или как? Все. Probably, we didn't know they could but right. if you don't have time, we will give the floor to media to ask them some questions to you so one by one you can start we can show you live stream, uh, the, uh, live, stream the, uh, live stream of the treatment process and uh, I would like you to introduce our uh, assistant of uh, dental uh, unit uh, therapeutical uh, dentistry natalia uh, she's our uh, teacher as well and uh, she would like you to show how uh, or to present how we use equipment uh, not only as, uh, as for, for, for treatment but also in uh, uh, with educational purposes uh, С помощью современных технологий мы можем совершенствовать обучение начинающих докторов, также докторов с достаточно большим опытом обучения. Вашему вниманию предоставляется... Вашему вниманию предоставляется... Сейчас не Я его совершенно если вы задавали, вам придется делать паузу, Хорошо, спасибо. Вашему вниманию предоставляется клинический случай лечения 20-летнего пациента. Для составления плана лечения обязательно является 2D ревгенография.

Uh, no. Обязательно. перед операцией имплантации является ликвидация очагов инфекции. Кариозные mm -hmm. зубы, заболевания парадонта. Mm -hmm. Сейчас мы можем наблюдать за работой врача-стоматолога и ассистента. На этапе восстановления кариозно-разрушенного зуба, что мы можем сейчас наблюдать, именно восстановление и моделировка бугров, фиссур и анатомических структур зуба. Uh, we we'll see here the preparation of the cavity, uh, the teeth is uh, being filled and uh, the tubercles and fissures are being modelled. This is the final stage of uh, light curing of the uh, composite material.

и воздуха, air, что дает возможность показать молодым докторам, студентам и также опытным докторам, как проходит этап операции, восстановления, моделировки. Точно так же мы можем проводить и трансляцию операций по имплантации, по лечению заболеваний парадонта, точно так же по реставрации, Thus, not only the students, but also experienced dentists can follow all the stages of modeling, feeling, uh, printing, implanting, uh, and uh, uh, other activities associated with the dentist. Thank you, Natalia. So, uh, this is all uh, happening uh, uh, thanksfully to uh, the Japanese government and uh, to the NDP. Uh, we are, it's very beneficial to to, to use this so So, if you could just stand up and say...